Марта плохо соображала от боли, но громкий, немного визгливый крик хозяйки прекрасно слышала. Женщина ссорилась с хозяином, то и дело упоминая Марту. Собака реагировала на свою кличку, пыталась подползти к хозяйке ближе. Животному хотелось успокоить женщину, чтобы та не нервничала, а еще больше хотелось, чтобы она прикоснулась к голове и убрала эту ужасную боль, что разъедала кожу между ушей. Марта тихонько поскуливала, прося о помощи, но хозяйка оставалась глуха к просьбам питомицы. «Слушай, это всего лишь собака. Ты ее прямо монстром выставляешь», — пытался возразить мужчина, но женщина оставалась непреклонна. «Она и есть монстр. Посмотри, что эта тварь сделала с нашим малышом. Она его ненавидит с рождения и теперь пытается его убить». «Солнышко, но это ты преувеличила. Это не ты, а я видела, как на сына выливается кастрюля кипятка. Не ты, а я везла его в больницу и слышала каждый крик боли. Не ты, а я выслушивала бред полицейских, которые хотели отобрать ребенка из-за плохого ухода за ним. Они обвинили меня в том, что я плохая мать. Ты хоть представляешь себе, что они могли забрать сына просто потому, что какая-то тварь перевернула на него кипящую воду?» «Ты хорошая мать», — попробовал вставить ремарку муж. «Естественно, хорошая», — отмахнулась женщина. «И как раз из-за того, что я хорошая мать, я эту заразу из двора выведу. Сейчас же вывези ее в поле подальше и выбрось». «Мне кажется, она долго не протянет», — заметил мужчина, осматривая собаку. «Да пусть сдохнет в муках. Я даже порадуюсь. Она этого заслуживает. Пусть кончается в муках, испытает всю ту боль, которую испытал мой сын». Муж покачал головой, но спорить с разъяренной женщиной не стал. Подхватил Марту под живот, опасаясь прикасаться к другим частям тела, засунул собаку в старую коробку, поставил ее в багажник и вырулил со двора, чтобы не слушать криков жены. Но если человек рассчитывал на минутку тишины, то он ошибся. Марта скулила и завывала без остановки. У мужчины быстро разболелась голова, и он не на шутку разозлился. «Да заткнись же ты!» — прикрикнул он. В багажнике сразу стало тише. Но вскоре боль взяла свое, и Марта заскулила. Хозяин поскрежетал зубами, а потом включил громкую музыку, чтобы заглушить плач собаки. Он хотел выбросить животное при первом удобном случае, но вспомнил истории про возвращение собак домой и решительно вдавил педаль газа в пол. Такого счастья им явно не нужно было. Через несколько километров терпение мужчины закончилось. Он вырулил на непопулярную дорогу между селами, отъехал от главной трассы на приличное расстояние и выгрузил коробку под одиноким деревом. Назад мужчина ехал, не оглядываясь. Марта сначала не поняла, что осталась одна. Она слышала шум авто, видела сквозь клубы придорожной пыли, как хозяин уезжает, но даже подумать не могла, что ее бросят. Поэтому собака выбралась из коробки, устроилась в тени дерева и приготовилась ждать. Должны же хозяева ее забрать. Именно хозяева больше 2 лет назад забрали Марту из ее предыдущего дома. Тогда собака была еще совсем щенком, немного шебутным, радостным и любвеобильным. Марта пришла в восторг от своих людей. Хозяева радовались ее щенячьему тонкому лаю, ласково называя волкодавом. Смеялись, когда Марта заплеталась в лапах. Хоть и жили в селе, но кроме собственноручно сваренной пищи покупали собачьи лакомства в городе. Марта, в отличие от соседских псов, никогда не сидела на привязи и даже могла заходить в дом. Ей разрешали спать в коридоре, а есть из миски прямо на кухне. Такой роскоши не было ни у одной знакомой Марте собаки, чем животное невероятно гордилось. Марта думала, что она особенная, и совершенно не обращала внимания на стремительно растущий живот хозяйки. С каждым днем женщина становилась все нежнее, меньше уходила из дома, больше сидела в холодке на лавочке и с удовольствием бросала мячик игривому щенку. В большом животе хозяйки слышалось биение еще одного сердца. Марта радостно прыгала вокруг, предвкушая компаньона по играм. Она не могла дождаться появления малыша. Когда женщина отдыхала, собака тихонько ложилась рядом с животом и слушала, как ворочается маленький хозяин. А потом в гости к хозяйке пришла подруга. Она увидела, как женщина целуется с Мартой, пускает животное в дом, кормит со стола.
Подруга ужаснулась и тут же рассказала несколько историй про собак и беременных. Все истории приводили, если не к выкидышу, то к какому-нибудь неизлечимому заболеванию у ребенка. А главное, они были не выдуманными, а случилось с подругой коллеги, внучкой соседки и сестрой парикмахера. Источники были очень надежными, поэтому хозяйка тут же поверила каждому слову и не на шутку испугалась. В тот вечер женщина впервые забыла про Марту. Как маленькая собачка не прыгала вокруг хозяйки, та ее не замечала, занятая поисками информации в интернете. На сайтах писали, что беременным собаки не угрожают, но женщина теперь знала правду и не верила пустым россказням. Когда хозяйка копнула глубже, нашла еще кучу историй. Например, как домашняя овчарка, которая росла в семье с детьми 5 лет, внезапно бросилась на ребенка. Животное вцепилось в лицо, оставило много уродливых шрамов. Девочки делали пластические операции следующие 10 лет ее жизни. Воображение у женщин работало отлично. Она в красках представила, как Марта бросается на новорожденного сына, и в тот же день собака переехала жить на улицу. Животное не поняло, с чем связаны такие резкие перемены. Марта плакала всю ночь, сидя под входной дверью. Но хозяева не сжалились, а на следующий день на улицу переехали и миски животного. Несколько дней Марта надеялась, что хозяева одумаются, пустят назад, а потом привыкла, перестала выть ночами. А если и поскуливала немного, то это от грусти. Хозяйка перестала играть как прежде, не брала на руки, не гладила. Но Марта все еще ждала, что это пройдет. Вскоре женщину увезли на скорой, а потом привезли с кричащим свертком в руках. Собака радостно побежала навстречу. Она привстала на задние лапки, чтобы поздороваться с новым членом семьи, но хозяйка грубо отпихнула животное и прикрикнула вдогонку. Малыша унесли в дом, а Марта осталась на улице печально смотреть на закрытую дверь. Как собака не просилась, ее к ребенку не пускали. Отгоняли, кричали, толкали. Тогда Марта решила подождать. Может, когда малыш подрастет, с ним можно будет играть. Собака следила за ребенком издалека, жадно хватала каждое движение. Радовалась едва ли не больше родителей, когда мальчик сел, пополз, а потом и пошел. Ребенок тоже мечтал поближе познакомиться с собакой, тянулся к ней ручками, но родители не пускали. Самые счастливые дни для Марты с мальчиком наступили тогда, когда в гости приехала бабушка. Она осталась на целых 3 дня, пока хозяева уехали по делам. Бабушка ничего не запрещала, радовалась любознательности внука и поощряла его игры с животными. Марта с мальчиком не отлипали друг от друга, играли целый день напролёт, а в обед засыпали в обнимку в тени дерева на матрасе, который бабушка вытащила для внука. Но с приездом родителей все снова вернулось на свои места. Хозяева отчитали бабушку за своеволие, мальчика вернули в дом, а собаку отогнали подальше от дверей. Марта хандрила. Она внимательно следила за мальчиком, надеясь, что его оставят без присмотра, и они смогут поиграть. Так и случилось несколько раз. Привычка животного хвостом ходить за маленьким хозяином однажды очень пригодилась. В тот день взрослые были заняты и не следили, куда топает мальчик, а ребенок, дорвавшись до свободы, пошел прямо к открытой калитке. Марта хвостиком увязалась за ним. Собака аккуратно терлась о ножки, пытаясь развернуть мальчика в другую сторону, но тот упорно двигался по направлению к улице. За воротами ребенок удивленно замер, встал с открытым ртом, большими глазами рассматривая проезжающие мимо машины. Пока малыш зачарованно оглядывался по сторонам, Марта не теряла бдительности. Она сразу заметила чужого большого пса, что гулял неподалеку. Зверь угрожающе зарычал и двинулся прямиком на мальчика. Марта была небольшой собачкой, размером не больше спаниеля. Она прекрасно понимала, что в прямой схватке с большим псом не выстоит. Была бы собака сама, уже нырнула бы за забор и оттуда гавкала на чужака, но бросить мальчика она не могла. Поэтому встала перед ребенком, громко залаяла, в надежде, что хозяева услышат и прибегут на помощь. Пёс в ответ оскалился и громко рявкнул в ответ. Тут уж его заметил мальчик. Он страшно перепугался громкого незнакомого животного и зарыдал. Марта с громким лаем резко прыгнула вперед. От неожиданности чужак попятился, а потом и вовсе нырнул в кусты. В этот момент прибежали перепуганные хозяева.
Они увидели рыдающего сына и Марту, которая крутилась вокруг мальчика с громким лаем. Разбираться особо не стали. Решили, что эта собака напугала ребенка. Марту отругали, мальчика снова спрятали в доме. «Закрой ее где-то или на цепь посади», — истерила мать. «Она нашего мальчика испугала. Говорила мне подруга, избавься от собаки, но я, дура, не послушала». Муж был не согласен с женой. В его детстве не было проблем с животными. Мужчина рос в окружении 2 собак, 7 котов, коровы, 4 овец и кучи птиц. Он не видел проблемы в гуляющей по двору Марте. А то, что испугало, бывает. Если ребенка постоянно прятать от мира, то его все будет пугать. Мужчину в детстве собаки даже кусали. И ничего, как-то дожил до 30 лет. Спорить с разъяренной женой в открытую он не решился, но спустил всю ситуацию на тормозах. Жена со временем успокоилась. Марта пару дней не подходила к порогу, а потом все вернулось на круги своя. Сын самостоятельно осваивал двор, пока родители были заняты по хозяйству. Однажды женщина ушла в магазин. Хозяин косил траву за двором, а потом зашел в дом за кружкой холодного кваса. Косу мужчина прислонил к стене возле входа. Мальчик играл машинками под деревом, но, заметив новый интересный предмет, отвлекся от игрушек. Он поспешил прямиком к косе. Марта испугалась, прогавкала пару раз в надежде, что хозяин услышит, но кухня выходила окнами на другую сторону дома, и мужчина не услышал предупреждения. Тогда собака сама кинулась вперед, подбежала к мальчику, закрыла ему дорогу к острому лезвию. Но ребенка это не остановило. Он обошел Марту и потянулся к косе. Собака действовала на инстинктах. Подскочила к ребенку, схватила его за рукав и с силой дернула на себя. Мальчик упал на траву, тут же разразился громким плачем. В этот момент на пороге появился хозяин. Он увидел только падение, поэтому прикрикнул на Марту. Собака испугалась, спряталась за деревом, чтобы не попадаться на глаза людям, а мужчина подбежал к ребенку и похолодел от страха. Мальчик упал недалеко от косы. Если бы он рухнул в другую сторону, то лезвие могло порезать ему руку или ногу. Мужчина успокоил сына, усадил его обратно к игрушкам и убрал косу. Жене про происшествие рассказывать не стал, справедливо опасаясь ее гнева. Марту больше не ругал. Хозяин вообще постарался забыть инцидент и не оставлять хозинвентарь без присмотра. Когда началась пора консервации, хозяйка закатала рукава, выставила шеренги пустых банок и принялась за дело. Чтоб не истекать потом в закрытой кухне и не натапливать дом, готовила на улице. За домом установила буржуйку и активно катала огурцы. Когда закончилась соль, послала мужа в магазин, а сама пошла на огород за головкой чеснока. Мальчик, который до этого запускал огуречные корабли и подлодки в миске с водой, резко заинтересовался печкой. На огне как раз стояла кастрюля, в которой мама варила ребенку молочные каши. Мальчик проголодался, поэтому направился к печке, не обращая внимания на полыхающий внутри огонь и булькающий кипяток. Марта подскочила, словно ужаленная, разразилась лаем, но ребенка это не остановило. Собака слышала, что хозяйка только начала обходить дом. Животное поняло, что женщина не успеет помешать сыну, поэтому бросилась вперед. Собака перепрыгнула через забытую миску с огурцами и подскочила к ребенку как раз в тот момент, когда маленькие пальчики сомкнулись на горячей ручке. Мальчик вскрикнул от боли и дернул руку на себя, забывая отпустить кастрюлю. Тара полетела на землю, щедро выплескивая кипяток во все стороны. Марта изо всех сил оттолкнула мальчика подальше от воды. Ребенок упал на землю, захлебываясь от плача, а поток горячей воды пролился прямо на голову собаки. Обжигающая жидкость вылилась между ушами, прокатилась по шее и морде животного. Марта едва успела опустить голову, чтобы защитить глаза. От боли собака громко взвизгнула и закрутилась на месте, пытаясь струсить горячие капли. Она не видела, как прибежала хозяйка, как она причитала над ребенком и орала. Несмотря на усилия Марты, полностью защитить мальчика не вышло. Кипяток все же попал на ногу ребенка, обваривая кожу вокруг лодыжки. Мальчик кричал от боли, до смерти пугая свою маму. Женщина тут же запихнула ребенка в машину и выехала из двора, не заботясь о закрытии ворот. Она погнала в больницу, в ближайший город. Вскоре мальчика осмотрели,
Маме попеняли на неосторожность и незнание процедуры оказания первой помощи при ожогах. На всякий случай врачи вызвали полицию. В их практике всякое бывало. Очень редко, но встречались психически неуравновешенные особы, которые любили мучить своих детей. Поэтому медики предусмотрительно предупредили полицию об инциденте. Пока хозяева были в больнице, Марта бегала по двору, пытаясь струсить с себя боль. Нечаянно собака упала в корыто с водой, откуда пила домашняя птица. Тут же боль немного отступила. Марта быстро смекнула, что к чему, быстро забралась в корыто и принялась опускать голову под воду настолько, насколько у нее получалось задержать дыхание. Когда хозяин вернулся из магазина, он застал странную картину. Распахнутые настежь ворота и двери дома, разбросанные по двору огурцы, отсутствие жены, сына и машины. Странное поведение собаки почти не удивило. Когда жена вернулась, она только что с топором на Марту не бросалась, настолько зла на нее была. Мужчина не верил, что собака перевернула кастрюлю кипятка на сына. Если хотела навредить, как утверждала жена, то почему сама обварилась? Но спорить с разъяренной женщиной не стал. Вывез собаку подальше от села и оставил среди полей. Все равно с ожогами долго не проживет. Зачем ее во дворе оставлять и за медленной смертью наблюдать? Марта смотрела на дорогу, где уже давно осела пыль. Она поскуливала от боли и не понимала, чем заслужила гнев хозяев. Собаке хотелось домой, в корыто с водой, где боль отступала. Внезапно на горизонте показались клубы пыли. Животное все подобралось и радостно завиляло хвостом. Марта была уверена, что это хозяин за ней возвращается. Собака даже вышла на середину дороги, чтобы ее заметили. «Говорила тебе, нужно по нормальной дороге ехать. Даже навигатор тебе про это говорил. Нет же, тебе нужно срезать угол. Вот где мы сейчас? Интернет не ловит, вокруг одинаковые поля и ни одного населенного пункта. Куда ты нас завез?» Громко возмущалась жена на пассажирском сидении. «Я знаю, куда еду», — уперто отмахнулся мужчина, хотя и сам уже был не рад своему желанию сократить путь. «Вместо того, чтобы зудеть над ухом, вон в окно посмотри». Женщина недовольно замолкла. Водитель обернулся на спутницу, ожидая подвоха, но та действительно молча смотрела в окно. Не успел мужчина выдохнуть с облегчением, как она неожиданно закричала. «Стой! Тормози!» Мужчина ударил по тормозам раньше, чем увидел силуэт животного на дороге. От резкого рывка ремни безопасности больно врезались в тело. Пыль столбом взвилась вокруг машины, затрудняя видимость. Когда она осела, Марта увидела чужую машину. От радости собаки не осталось и следа. Она понуро поплелась к обочине, подвывая от боли и отчаяния. Женщина выбралась из машины, подошла ближе и охнула. От ожога в некоторых местах шерсть животного выпала, открывая ярко-красную кожу с волдырями. Марта попятилась от незнакомки, но та не ушла, а наоборот заворковала над несчастным зверем. «Хорошая собачка, красивая. Иди ко мне. Иди, моя маленькая». Собака невольно подалась вперед. Такой интонации она не слышала больше 2 лет. Невольно хвост сам заплясал от удовольствия, а лапы понесли вперед. «Только не говори, что хочешь ее забрать», — ужаснулся мужчина из машины. «Ты посмотри, как над бедняжкой поиздевались. На ней живого места нет. Собака не выживет. Ее срочно нужно к врачу. Нам до ближайшего города еще ехать и ехать». «Ничего. Лучше попытаться спасти ее, чем не сделать ничего. Помоги-ка мне». Марта снова оказалась в коробке. На этот раз ее не совали в багажник, а расположили в ногах. Женщина постоянно говорила что-то ободряющее, поливала водой, принося временное облегчение. А когда мужчина включил кондиционер, Марта заскулила от счастья. Боль никуда не делась, но стала намного меньше. Ветеринар первым делом вколол обезболивающее. Когда оно подействовало, Марте стало все равно, что с ней делают. Собака ощущала такое блаженство, которое не испытывала всю свою жизнь. Она спокойно лежала, позволяя убирать шерсть с обожженной кожи. «Не представляю, какие муки она вытерпела», — качал головой врач. Вся голова пострадала. «Смотрите, тут и шею сверху задела, и мордочку. Чудом глаза уцелели. Наверное, брови защитили от кипятка,
а потом она капли струсила. На веках тоже ожоги, но терпимые. А вот голова — это ужас, до мяса просто. «Неужели у нее нет шансов?» — спросила расстроенная женщина. «Шанс есть всегда. В данном случае у нас два выхода. Усыпить, чтоб не мучилась, или лечить. Лечить придется долго. Обработаем ожоги, забинтуем голову и будете приходить на смену повязки. Думаю, за пару месяцев справимся, а потом и шерсть отрастет». Женщина долго спорила с мужчиной в коридоре, но все же согласилась оплатить лечение. Счастливая Марта переехала в новый дом. Ее голова была перемотана бинтами. Челюсть полностью не раскрывалась из-за повязки, а когда прошло действие обезболивающего, собаку снова накрыло жуткой волной боли. Но она готова была вытерпеть все, ведь рядом были люди, которые гладили по уцелевшей спине, успокаивали, рассказывали, какая она замечательная.